I believe in the evil in human nature. This is a wicked world. In a wicked world, wicked people are born. Детство и юность Ричарда Спека. Ричард Бенджамин Спек родился 6 декабря 1941 года в маленькой деревушке Кирквуд, штат Иллинойс, и был одним из 8 детей Бенджамина Франклина Спека и Мэри Маргарет Карбо. В детстве он не был близок со своими братьями и сестрами из-за большой разницы в возрасте. К тому моменту некоторые из них уже обзавелись своими собственными семьями. Самым близким человеком для Ричарда был его отец. Только рядом с ним он чувствовал себя по-настоящему счастливым и беззаботным малышом. Когда Ричарду едва исполнилось 6 лет, его отец Бенджамин умер. Семья Спек никогда не была богата, а с того момента им не хватало денег даже на еду и одежду. Через 3 года мать Ричарда привела в дом нового мужчину в надежде, что он поможет ей воспитать детей. Мэри была очень набожным человеком и трезвенницей, но ее союз с Карлом Линдбергом, который в результате перерос в брак, может быть самым красноречивым доказательством того, что любовь бывает слепа. Новый избранник имел несколько судимостей и пил почти каждый день. После свадьбы супруги Линдберг уехали налаживать свои дела в другой город, оставив маленького Ричарда в доме его старшей сестры, чтобы тот мог закончить учебный год под ее присмотром. Затем семья воссоединилась, и они вместе переехали в Даллас, штат Техас. Здесь их жизнь стала похожа на жизнь нищих кочевников. Родители не могли вовремя платить по счетам и постоянно переезжали из одного бедного района в другой. Отчим Ричарда тратил все заработанные деньги на выпивку, устраивал дома пьяные скандалы, избивал мальчика и всячески над ним издевался. С ранних лет у Ричарда были проблемы со зрением. Из-за постоянных унижений со стороны отчима мальчик стеснялся надевать очки и больше не мог делать уроки. Школа превратилась для него в самое ненавистное место на земле. Он с большим трудом доучился до 8 класса, после чего был оставлен на 2-й год. Один из учителей описывал его так: «Он был немного угрюмым и боялся отвечать в классе. Очевидно, дома его учили молчать. Он был одинокий, ни с кем не дружил и казался потерянным, будто не понимал, что происходит вокруг него. Я никогда не видел, чтобы он улыбался. Я не смог его ничему научить. Не думаю, что кто-то вообще мог достучаться до него. Казалось, он был в тумане». Мать Ричарда отчаянно пыталась защитить сына от нападок нового мужа и его пагубного влияния, но это оказалось ей не под силу. Когда Ричарду было 13, он и сам начал выпивать. Связался с уличной бандой и был впервые арестован полицией за мелкое хулиганство. В 16 лет юноша бросил школу из-за плохой успеваемости и начал воровать. В его жизнь быстро пришли такие явления, как ежедневные драки, наркотики, секс с проститутками и венерические заболевания. Ричард лечился от гонореи по меньшей мере 5 раз. Спек часто напивался до бессознательного состояния, а очнувшись утром, находил на своем теле новую криво набитую татуировку. Одной из них была пророческая фраза «Рожден, чтобы сеять хаос». Брак с Ширли Мэллоун. В 1961 году на городской ярмарке в Далласе 19-летний Ричард Спек познакомился с несовершеннолетней Ширли Аннет Мэллоун. Ей было 15, однако возраст девочки не помешал парню начать с ней отношения. Через 3 недели после их знакомства Ширли забеременела, и вскоре они поженились. Хотя молодожены жили вместе, Ричард нечасто бывал дома. Он подрабатывал разнорабочим в компании 7-Up и периодически попадал в тюрьму за мелкие правонарушения.
При этом после каждого освобождения его характер становился все более жестоким и деспотичным. Спек заставлял беременную жену ублажать его по 5 раз в день, а если та отказывалась, он снимал проститутку и занимался с ней сексом в машине прямо перед домом. Ширли ничего не оставалось делать, как беспомощно наблюдать за этими сценами, стоя на крыльце. Она боялась возразить мужу, поскольку всякий раз после этого он приходил в ярость и начинал ее избивать. Однажды Ричард бросил нож в Ширли и попал ей в ногу. Затем он избил ее. Он бил ее и когда был пьян, и когда был трезв. Я видела следы на руках, кистях и шее. Он приставлял нож к ее горлу, вспоминала мать Ширли. Отношения Ричарда с тещей были не менее напряженными. Парень не раз нападал на нее с оружием в руках и раздавал номер ее телефона своим собутыльникам под предлогом, что она не прочь оказать им интимные услуги. Окружающие просто закрывали на это глаза. Никто не рискнул вмешаться в дела неблагополучной семьи, даже когда в ней появился маленький ребенок. Малышка Робби Лин родилась в 1962 году, в тот момент, когда ее отец отбывал 22-дневный тюремный срок за нарушение общественного порядка и пьяную драку. Лишь когда Ричард Спек в очередной раз попадал в тюрьму, все женщины, кроме его собственной матери, могли спокойно выдохнуть. По словам местных жителей, мисс Линдберг была замечательным человеком, но неизменно пыталась помочь сыну избежать правосудия. Всего за свою жизнь Ричард Спек был арестован более 40 раз. Преступления в Техасе. В 1963 году 21-летнего Ричарда Спека обвинили сразу в 2 уголовных преступлениях. В первом случае он подделал документы коллеги из 7up и обналичил его зарплату в $44. Сегодня это были бы $440. Во втором, вместе с подельниками, Ричард ограбил продуктовый магазин, украв сигареты, пиво и $3 наличными. Его приговорили к 3 годам лишения свободы, но уже через 16 месяцев молодой человек был условно-досрочно освобожден. По неизвестной причине предупреждения специалистов о том, что заключенный не прошел полный курс реабилитации, были проигнорированы. После освобождения Спек заявил, что не собирается вновь попадать за решетку, хочет найти работу и вернуться домой к жене и маленькой дочери. Но уже через неделю он вновь был арестован полицией Далласа. В ту ночь некая женщина по имени Сара Уотсворт возвращалась из боулинга на своей машине. Остановившись перед домом, она спокойно вышла из салона, когда Ричард Спек появился из-за угла и приставил к ее шее длинный изогнутый нож для разделки мяса. Незнакомец сказал ей: «Если ты закричишь, я тебя убью». От испуга женщина вскрикнула и упала на землю, чем привлекла внимание соседей. Запаниковавший Спек бросился бежать, но патрульные полицейские его задержали. От парня сильно пахло алкоголем. Во время допроса Ричард сообщил, что хотел ограбить женщину, но не собирался ее убивать. Суд признал его виновным в нападении при отягчающих обстоятельствах и приговорил к 16 месяцам лишения свободы. Однако из-за бюрократической ошибки Спек отбыл только часть наказания и вышел на свободу через полгода. После этого Ричард 3 месяца работал водителем грузовика в мясной компании Петерсон. За это время он попал в 6 аварий и в конце концов за систематические прогулы и пьянство был уволен. К концу 1965 года его жена Ширли Мэллоун подала на развод. У Ричарда не было денег на собственное жилье, но его мать помогла решить этот вопрос. Она связалась с 29-летней работницей бара Нэнси Симс и попросила ее взять Ричарда на работу няней, чтобы он присматривал за детьми и помогал ей по дому. Нэнси согласилась и позволила Спеку переехать к ней. По ее словам, Ричард был вежлив с детьми, водил их на прогулки, но на этом его положительные качества заканчивались. «Когда он не пил, то был милым, приятным человеком», — говорила Нэнси. «Но если напивался, то становился очень агрессивным. Он был ревнивым, много говорил о драках и всегда носил с собой большой перочинный нож. Спек делал много глупостей, причинял боль другим людям и всегда потом сожалел. Он верил, что мама всегда будет давать ему деньги, заботиться о нем и выручать из бед». В январе 1966 года Ричард и Ширли официально развелись. Спек искал утешения в баре Джиннис Лаунж и во время очередной пьяной потасовки ранил соперника ножом. Его вновь обвинили в нападении при отягчающих обстоятельствах. Однако нанятый матерью адвокат добился смягчения обвинения.
Ричард Спек должен был заплатить штраф в $10, сейчас это около 100, за нарушение общественного порядка, но отказался и предпочел провести в тюрьме еще 3 дня. Уже через 2 месяца его ждал новый, 42-й по счету арест за то, что он украл из магазина и перепродал на автостоянке 70 блоков сигарет. Но на этот раз Ричард Спек не хотел так просто сдаваться полицейским и принял решение сбежать в свой родной штат Иллинойс. Переезд в Иллинойс. Оказавшись в Иллинойсе, Ричард Спек направился в небольшой городок Монмут, рядом с которым проходило его детство. Здесь жили многие его родственники и прежние друзья. Благодаря их помощи Спек нашел новый дом и устроился на постоянную работу в шлифовальный цех. Дела Ричарда шли хорошо до тех пор, пока он не узнал, что его бывшая жена вышла замуж за другого мужчину. Этот факт невероятно разозлил Спека. Он провел 9 запойных дней в местном баре и совершил еще как минимум 2 серьезных преступления. 3 апреля 1966 года Ричард проник в дом 65-летней жительницы Монмута, Вирджин Харрис, связал ее, изнасиловал, а затем ограбил. Меньше чем через неделю в пустом здании свинарника было найдено тело 32-летней работницы бара, Мэри Кэтрин Пирс. Последний раз ее видели живой, когда она вместе с Ричардом выходила на улицу после работы. Никто не сомневался в том, что убил ее именно Спек. Однако пока полицейские собирали доказательства, преступник вновь успел сбежать. После побега из Монмута Ричард Спек остановился в доме своей сестры в Чикаго, где та жила с мужем и 2 детьми. К концу апреля он смог добиться разрешения на работу моряком и отправился в свое первое плавание. После его возвращения летом терпение и гостеприимство родственников закончились. Спек был выгнан из дома и несколько дней спал в ночлежках вместе с бродягами, пока не получил следующее назначение на судно. Утром 12 июля он прибыл в порт, но узнал, что на его место взяли другого моряка. Ричард остался без жены, дома, работы и денег. Его гнев на весь окружающий мир нарастал с каждой секундой. Весь следующий день, 13 июля 1966 года, он провел в местном баре. Когда одна из посетительниц, 53-летняя Элла Мэй Хупер, направилась к выходу, Спек последовал за ней. Оказавшись в переулке, где не было других людей, он подошел к ней сзади, приставил к горлу нож и сказал, что зарежет ее прямо сейчас, если она не пойдет с ним в отель. Приведя женщину в номер, он изнасиловал ее, а после забрал из сумочки кошелек и револьвер 22-го калибра, который Хупер носила с собой для самозащиты, но так и не успела достать. Затем Ричард Спек приказал ей выйти из здания отеля с другой стороны, а сам вернулся обратно в бар. Около 22:20 Ричард Спек в состоянии сильного алкогольного и наркотического опьянения, вооруженный 2 ножами и револьвером, направился в сторону женского общежития. Чикагское медсестринское общежитие было разбито на несколько таунхаусов, и студентки селились в них небольшими группами. Ричард Спек выбрал своей целью дом номер 2319, в котором жили 8 девушек. 3 из них, Валентина Пессион, Мерлита Гаргула и Карасон Амурао, были филиппинками. Они выросли в бедных многодетных семьях и приехали в США по программе обмена студентами. Валентина обладала мягким, сдержанным характером, пользовалась популярностью у мужчин. Мерлита прекрасно пела и учила остальных девушек танцам. Карасон была самой трудолюбивой и прилежной ученицей. Их соседками были 5 американок, 5 красивых и талантливых девушек с большими планами на будущее. Патрисия Матусек была чемпионкой по плаванию. Глория Дэви обладала лидерскими задатками, в свободное время писала стихи и увлекалась философией. Памела Уилкининг и Сюзанна Феррис прекрасно ладили с детьми и мечтали стать педиатрами. А таланту Нины Шмали управляться со всеми пациентами завидовали даже опытные работники больницы. Всем студенткам-медсестрам было от 20 до 24 лет. Через несколько недель им предстояло сдать последние экзамены, чтобы начать свою взрослую самостоятельную жизнь. Поужинав вечером, девушки разошлись по комнатам и легли спать в неполном составе. 2 студентки задерживались на прогулке. Медсестры уже крепко спали, когда около 23:00 на пороге их дома появился Ричард Спек. Хотя наружная дверь была заперта на замок, ему удалось бесшумно войти внутрь через окно. Поднявшись на 2-й этаж,
Он разбудил всех студенток, после чего достал пистолет и приказал им сесть на пол. Испуганные девушки ничего не понимали и взволнованно спрашивали его, зачем он пришел. Спек тем временем разрезал простынь на куски и поочередно связывал ими медсестер. Закончив, он выключил свет и сообщил заложницам, что ему нужны деньги. В течение следующего часа мужчина медленно искал ценности и периодически выглядывал в окно. Дважды спустившись вниз, он встретил в коридоре остальных девушек, которые, ничего не подозревая, возвращались домой. В их числе оказалась 9-я студентка из другого общежития, Мэри Энн Джордан. Ее пригласила на ночевку лучшая подруга, Сюзанна Феррис. Неизвестно, планировал ли Спек убивать медсестер, когда шел к общежитию, но после полуночи он по очереди брал их на руки, относил в другую комнату, душил и истязал ножом. Другие, еще живые студентки были крепко связаны и не могли оказать сопротивление. Они рыдали от страха, слушая, как умирают их подруги, но никто не мог прийти к ним на помощь. Между каждым убийством проходило около 20 минут. За это время одна из медсестер, филиппинка Корасон Амурао, с трудом смогла заползти под кровать в надежде, что мужчина не сможет ее найти. В середине ночи Спек вновь зашел в комнату, где были его заложницы. Там оставалась только Глория Дэви. Он не стал переносить свою последнюю жертву в соседнее помещение, раздел ее на месте, положил на кровать и начал насиловать. Корасон Амурао лежала на полу и слушала, как прямо над ней скрипят пружины матраса. Не издав ни звука, она продолжала безмолвно молиться. В этот момент время для нее остановилось. Лишь после восхода солнца она поняла, что убийца покинул дом, выползла из-под кровати и начала истошно кричать рядом с окном. «Они все мертвы! Все мои друзья мертвы!» На ее крики сбежались проснувшиеся жители района и вызвали полицию. Офицеры проверили дом и обнаружили в нем 8 окровавленных женских тел. Корасон Амурао была доставлена в больницу в шоковом состоянии. Арест Ричарда Спека. Днем 14 июля Ричард Спек свободно разгуливал по городу, тратил украденные деньги и рассказывал завсегдатаям местных баров истории из своей жизни. Он не знал, что единственная выжившая девушка в это время уже давала свои показания. Пока одна группа полицейских занималась составлением фоторобота, вторая опечатывала дом и вывозила тела убитых. Уже на следующий день все газеты были переполнены информацией о приметах преступника, включая его примерный возраст, рост, цвет волос и наличие татуировок на теле. Ричард Спек понял свою ошибку, но даже тот факт, что его разыскивают, не заставил мужчину протрезветь. Он ходил от бара к бару и ни от кого не прятался. Однако из-за слабой организации взаимодействия между подразделениями
полицейские дважды упустили его из виду. Первым точное местонахождение преступника пытался назвать уличный бродяга, с которым Спек выпивал накануне. Он увидел заголовок в газете и поспешил к городскому таксофону, но никто не ответил на его звонок. Во второй раз о подозрительном человеке сообщила проститутка. Она провела ночь с Ричардом в его номере и, уходя, вызвала полицию. Офицеры быстро отреагировали на этот вызов, но по прибытии не узнали в Спеке того человека, которого искал весь штат. 17 июля, через 4 дня после убийства, Ричард Спек попытался перерезать себе вены в гостинице «Стар». Постояльцы, услышав странный шум, открыли дверь в его номер и обнаружили на полу истекающего кровью мужчину, после чего вызвали неотложную помощь. Спек потерял сознание и был доставлен в больницу округа Кук. Здесь же, в отделении морга, хранились тела 8 убитых им медсестер. Врач готовил его к операции и обрабатывал порезы, когда заметил на руке татуировку «Рожден, чтобы сеять хаос». Мужчина тут же вспомнил о сообщении в газете, которую читал на днях. Он взволновался и предупредил персонал: «Этот человек не должен умереть сейчас». Полицейские не могли допросить Спека из-за его слабого состояния, но попросили выжившую медсестру Карасона Мурао опознать предполагаемого убийцу своих подруг. Отважная девушка согласилась и во время утреннего обхода зашла в палату вместе с другим врачом. Посмотрев на спящего Спека 3 минуты, она вышла и в слезах проговорила: «Это точно он». Вскоре после этого Ричард Спек был арестован и обвинен в массовом убийстве. Мотив преступника и результаты психиатрической экспертизы. Находясь под стражей, Спек отказывался признать свою вину. Он говорил, что ничего не помнит, поскольку в ту ночь 13 июля принимал наркотики и много пил в баре. В связи с этим была проведена масштабная судмедэкспертиза для оценки его вменяемости. Комиссия из нескольких врачей составила подробный отчет о психическом состоянии Ричарда Спека. Утверждалось, что мужчина страдал депрессией, проявлял множественные признаки обсессивно-компульсивного расстройства личности и был склонен к социопатии. Вместе с тем он был глубоко привязан к матери и сестрам и имел комплекс Мадонны и блудницы. Это явление, при котором мужчина делит всех женщин на 2 категории – преданных, верных, тем, кому присущи материнские качества, и доступных, легкомысленных, раскрепощенных. Иными словами, при наличии этого комплекса у человека происходит распределение женских ролей на следующие – жена-женщина и женщина-любовница. Специалисты отмечали, что Ричард Спек воспринимал женщин как святых, но если же он по какой-то причине начинал думать, что они его предали, то сильно разочаровывался и начинал испытывать звериную ярость. Одна из версий объясняла произошедшее тем, что ночью 13 июля Ричард Спек собирался ограбить случайный дом. Он попал в женское общежитие, связал заложниц и начал искать ценности. В этот момент домой вернулась Глория Дэви. Девушка была сильно похожа на его бывшую жену, с которой он недавно развелся, и Спек моментально испытал прилив гнева. Его планы резко изменились, и он начал убивать медсестер одну за другой своим ножом, а не пистолетом. Вероятно, для того, чтобы жертвы умирали медленнее и мучились перед смертью. Глория Дэви была убита последней. Также она была единственной девушкой, на чьем теле обнаружили следы спермы. А вот другая точка зрения состояла в том, что Ричард Спек пошел на убийство сознательно. Его привели к этому такие факторы, как пережитое в детстве насилие, ранний алкоголизм и аномалии в строении мозга. 2 области мозга Спека, отвечающие за память, гнев и другие сильные эмоции, были деформированы при рождении. Он испытывал постоянное раздражение и хотел выместить свою злость на других людях. Хотя точная причина, почему Ричард Спек так жестоко расправился с невинными медсестрами, не была озвучена. Суд постановил, что преступник был вменяем в момент убийства. Суд и приговор. 15 апреля 1967 года 25-летнего Ричарда Спека признали виновным в умышленном убийстве 8 человек. Присяжным потребовалось всего лишь 48 минут, чтобы вынести это единогласное решение. Его должны были казнить на электрическом стуле. Однако в 1971 году смертная казнь была признана неконституционной, и дело отправили на повторное рассмотрение.
Через год судья огласил новый приговор. Спек должен был провести в тюрьме от 50 до 150 лет за каждое убийство, в сумме от 400 до совсем уж абсурдных 1200 лет. Жизнь преступника за решеткой. Ричард Спек никогда не был образцовым заключенным и даже под строгим надзором находил способы достать наркотики и алкоголь. Сокамерники описывали его как одиночку, который часто ленился и не хотел выполнять свою работу. Однажды Ричард получил название «Человек-птица» за то, что выхаживал в камере раненого воробья. Когда охранник сообщил ему, что животных держать запрещено, Спек подошел к вентилятору и бросил птицу в его вращающиеся лопасти со словами «Мне нравилась эта птичка, но если я не могу получить то, что хочу, то никто другой тоже не может». В мае 1996 года в теленовостях всплыла архивная съемка из камеры Ричарда Спека. На видео запечатлено, как он и другие заключенные принимают наркотики и занимаются сексом. Спек, очевидно, принимал гормональные препараты, чтобы стать похожим на женщину. Он похвастался: «Если бы они только знали, как мне здесь весело, меня бы выпустили». Then Speck and his prison pal count off for the camera what looks like a roll of $100 bills. All of this in a maximum security lockup. Even the killer can't help but wonder at his good fortune. How can this happen? Оператор спросил у него за кадром: «Почему ты убил медсестер?» Спек пожал плечами и пошутил: «Просто это был не их вечер». Смерть Ричарда Спека. В 1991 году, за день до своего 50-летия, Ричард Спек умер от сердечного приступа в тюремной больнице. Никто из многочисленных родственников не изъявил желания организовать похороны. Его тело было кремировано в присутствии тюремного священника, начальника тюрьмы и нескольких охранников. Дорогие подписчики и гости канала, как вы думаете, планировал ли заранее Ричард Спек убивать медсестер или же действовал на эмоциях? Своим мнением об этом делитесь в комментариях. Подписывайтесь также на канал, чтобы не пропустить новые материалы, и не забывайте писать, какие истории вы хотите услышать.